Пристрасть до риболовлі захоплює людину міцно, надовго, іноді на все життя. Зимова ж рибалка особливо приваблива. Тут не тільки свіжим морозним повітрям подихаєш, а й отримуєш цілу купу, задоволення від зимового хобі. Переваг у зимової рибалки багато, але все впирається в одне товщина крижаного покрову. Кожного ранку в районі міського пляжу міцність льоду перевіряють працівники рятувальної станції. Незважаючи на потепління, на сьогодні товщина льоду на річці становить 13 сантиметрів. Хотел отметить, что зимой, по общей статистике, слава богу, у нас за последние года ни одного трагического случая в зоне ответственности Корстенской спасательной службы не было. Плюс, исходя из того, что в принципе в зоне ответственности у нас каждый день практически рыбаков бывает где-то 10-15 человек. В выходные праздничные дни тут практически начиная с 6 утра, и пока не стемнеет, тут порядка до 20-30 до человек. Также хотел бы обратиться к нашим рыбакам. Которые любители у нас зимней ловли. О том, что э, лучше всегда э, заниматься рыб, рыбной ловлю Это в районе спасательной станции. Во-первых, вам всегда окажут медицинскую помощь, если вдруг что-то случится, э, вам всегда э, окажут и э, другую помощь, если исходя из того, что, к примеру, будут большие морозы, как у нас было в прошлом году, несколько дней, то и рыбаки обращались в спасательную службу. Э, всегда вас здесь на э, Под гарячим чаєм і будь любую інформацію. Лід на водоймі може бути непередбачуваним, коли настає потепління. В цей час товщина льоду є оманливою і, як наслідок, можливі нещасні випадки. Тому рятувальники звертаються до всіх любителів зимової рибалки та нагадують про заходи безпеки. Для безпечної зимової риболовлі лід повинен бути не менше 7 сантиметрів. Я хотел бы обратиться к нашим рыбакам, чтобы они всегда помнили о мерах предосторожности. Во-первых, несколько правил есть. Первое, это всегда выбирайте лед там, где он крепкий. То есть это по цвету льду. Никогда не делайте э, больше лунок вокруг себя, то есть одна, две, максимум три лунки. Всегда у вас с собой должна быть веревка, для того, чтобы в случае э, чрезвычайной ситуации, если провалились под лёд, то могли ваши соседи, рыбаки вас спасти. Плюс у вас всегда должны быть э, правила безопасности, то есть э, наши спасатели э, всегда, когда только рыбаки начинают э, выходить на ры рыбную ловлю, то всегда вам э, проинформируют о том, что как вести себя себя в такой обстановке. Ну и хотел бы обратиться еще к нашим родителям. Впереди у нас праздничные дни, рождественские дни, новогодние дни, каникулы, чтобы всегда ваши дети были под присмотром, потому что погода очень неустойчива. Саме зараз спостерігається значное потепление в день, а це обовязково відобразиться на міцності льоду. Тому не випробовуйте долю, дивіться не тільки у лунки, а й довкола. Бережіть життя, адже воно дається тільки один раз.